Самое большое изображение дельфина, созданное из живых людей. Изображение дельфина из самого большого количества людей, в данном случае детей, э, зафиксировано в 11.30 и э, участвовало в нем 832 человека. Новый рекорд Украины. Чем вас и поздравляю. Дорогие друзья, я всех рад приветствовать в этом теплом, э, уютном зале. Хочу поздравить вас с первым днем лета, с Международным днем защиты детей. Коллектив Немо поздравляет вас с этим праздником, желает вам счастья, любви, удачи, исполнения всего желания.